Привет, друзья! Меня зовут Джин Лав, и в этом видео я хочу вам спеть песню. Это моя песня, которая называется «Словно птица». Данную песню я написал под музыку «Короля и Шута» и под их песню «Рогатый». То есть, основываясь на этой музыке, на этой песне, я написал свой текст и под эту музыку вам сейчас спою. И вы почувствуете, что такое чувство полета и счастье от чувства полета. Смотрите, наслаждайтесь, слушайте. Рождение, завязаны глаза, бегу на краем ада. Каждый шаг был неизвестен мне, и я все чаще падал. С малых лет в востах летаю я, и сверху вся земля видна. Парить как птица желаю я. В это время над пропастью случайно замер, странно почувствовал ее я в небесах, решил, что это знамя. Как оторваться мне от земли, не могу понять. Ведь всю жизнь мечтал в небесах летать. Эх, бы оттолкнуться и остаться на всегда в этом бесконечном счастье, где лечу я, словно птица. Выросли бы крылья за спиною у меня. Шаг совершен, счастлив я, лечу так быстро. Все прям как во сне наяву летаю. Жаль, кругом тьма одна, куда лечу, не знаю. Ты жестоко обманулся, заговорила вдруг она. Хочу знать об этом я. Падаешь ты вниз, твоя смерть все ближе. Разобьюсь я под тобой, чтоб ты выжил. Прошу тебя, живи, не спасай меня. Счастлив я лечу, открылись глаза. Эх, бы не проснуться и остаться навсегда в этом бесконечном счастье, где лечу я, словно птица. Выросли бы крылья за спиной у меня. Шаг совершен, счастлив